Позади остались самые волнительные моменты. Открытые уроки в незнакомых классах, бессонные ночи в преддверии сдачи конкурсных работ. Сегодня все три конкурсанта, молодые учителя городских школ номер 1 и 12, с чувством выполненного долга вернулись к рабочим будням. Кстати, все три педагога из числа молодых специалистов со стажем работы до 5 лет. Преподаватель-организатор ОБЖ, учитель физкультуры школы номер 12 Артур Ишкуватов – один из них. В 2010 году, окончив Сибайский институт Башкирского государственного университета, я начал работу в детской спортивной юношеской школе. И, поработав там несколько месяцев, был призван в ряды вооруженных сил Российской Федерации. И, отслужив, отдав долг своей родине, звание сержанта, приступил к работе данной школы. Артур Айдарович защищал честь города на республиканском конкурсе «Учитель года Башкортостана-2016». Молодой педагог, несмотря на дебют, удостоился спецприза от газеты «Вечерний Уфа» и благодарственного письма от Всемирного Курултая Башкир. Его коллега, учитель информатики Залия Юлгутлина, с успехом выступил в конкурсе «Молодой учитель года-2016». Сибайский педагог вошла в десятку лучших и была отмечена в номинации «Эффективное использование информационно-коммуникативных технологий». Сам по себе конкурс очень сложный. Принимали участие 37 участников со всей Башкирии. Все участники, конкурсанты сильные, достойные. Как сказал один коллега, весь конкурс нас не покидала манящая идея остаться в живых. Я вот с этим с ним соглашусь, потому что целая неделя, проведенная в Уфе, была очень трудоемкой. Мы не спали день и ночь, готовились. Первый этап был методический семинар очного тура, второй этап – мастер-класс, третий этап – это круглый стол. Не менее яркие впечатления конкурс оставил и у учителя башкирского языка и литературы первой школы Дили Фаткулиной. Она стала победителем в номинации «Лучший образовательный проект». Основанием для участия в данном конкурсе послужила победа на городском конкурсе «Молодой педагог года-2015» на грант главы администрации. Участие в таких конкурсах дает возможность педагогу профессионально расти, обмениваться опытом работы с другими учителями, усовершенствовать методику преподавания в условиях реализации стандартов нового поколения. Успех, завоеванный на конкурсе республиканского масштаба, результат совместного труда педагогических коллективов школ, методистов отдела образования. Велась, конечно, очень большая подготовительная работа, потому что конкурс очень серьезный, состав конкурсантов очень серьезный. Всего было 140 участников. И для того, чтобы показать себя, показать вот именно образование нашего города, нужно было очень хорошо потрудиться. Но подготовка началась, конечно же, заранее. И кроме этого у нас также был опыт, потому что наши учителя уже участвуют 3-й год подряд. И вот то, что участие, уже опыт дал нам результат. Луиза Мустафина, Дамир Хайбулин, Любовь Карпова, телекомпания СТВ.